Сегодня мы расскажем вам про замок, который открывается с помощью кодового стука. На самом деле есть много разных необычных замков, начиная от замка, который считывает расположение вен на руке, и заканчивая замками с гибким ключом, который невозможно повторить. Вдруг, посмотрев это видео, вы захотите установить себе подобный замок? Тогда я сразу посоветую вам обратиться к профессионалам из Vira Art-Строй. Еженедельно здесь выкладываются видео о новых интерьерах. Vira Art-Строй — это 17 профессиональных дизайнеров интерьера, 23 года работы компании, 1000 созданных квартир, более 100 объектов на данный момент на разной стадии ремонта и 3 года гарантии на работы. Если вы еще не решили делать ремонт, пока можете просто подписаться на их YouTube канал. Ссылка находится в описании. Этот замок в 2009 году изобрел американец Стив Хофер из Лас-Вегаса. Принцип его работы прост. Для того, чтобы открыть дверь, вам не нужен ключ. Достаточно знать секретный стук и отстучать его по самой двери. За работу замка отвечает специальный датчик, улавливающий стук двери, и микросхема Arduino, которую можно запрограммировать на тот или иной условный сигнал. Запоминает устройство до 20 стуков. По словам Стива, его разработка не более чем игрушка, которая вряд ли пойдет в серию. Он предлагает любому желающему собрать подобный замок, ведь это не составит особого труда. А мы предупреждаем, такой способ держать дверь закрытой надежным не назовешь, ведь злоумышленник может просто подслушать кодовый стук.